готовлю. Там Ребята, знаете, что могу вам сказать, ребята? Могу вам сказать одно, чистите свои тачки, не экономьте на химчистке, ну честно, не экономьте на химчистке, делайте, потому что это ваше здоровье, вы очень много находитесь в тачке. Ну не гоже так, если честно, ездить, когда вот, прям. А лучше сразу следить за машиной. Лучше сразу следить за машиной. Да, лучше сразу следите за тачкой, делайте химчистку, но как вот постельное белье ты же меняешь, да? Вот меняешь постельное белье там раз-два дня, да, но тачку хотя бы минимум надо, друг мой, чистить раз в полгода, ну минимум, так раз в 3 месяца, конечно. Следи за собой, следи за своей тачкой и будь здоров.